И это пятая часть. какая? Э, знаю. обзор на мою книжку из английской мамы. Моя остановилась здесь на, на восьмой странице. Здесь, я не знаю. Вот. Осень мы уже переходим на эту страницу. Тут у нас мы все знакомы. Ой, на чай й странице И мы, хоп. Нет, на ч ⁇ й странице. Ладно. И мы уже на ч ⁇ й странице Ось Вот у нас э, букочка первая А. Она и может перетвориться на букочку Е. Э. Тут у нас всякие... вот это яблоко Apple, девочка я буду, я вот это, Герл, Герл, вот и муравей. Я напомню, я зову то переведу на букву на букву Д. Она так читает. Он, да. И БОЛ. На первую БОЛ. А, еще можно подворотиться на букву О. БОЛ. А вот эти две палочки типа буквы Л. Ось ГЕРЛ. Блин, БЕРТ. Ось на пташка БЕРТ. Б. И она еще подворотится на букву Б. БЕРТ бук. Тоже БУК. А, о, может передвигаться на букву У. Бук. Ну тут так не нормально, только палочка трохи. Оп. А тебя трохи меньше. И ця. А вот это у нас уже бэк. Тоже Б. Она, как я и казала, она может, хотя буква А может перетвориться на букву Е. Так, ну еще вот такая буквочка, можно перетворить в букву К. К. Пусть мы уже начали строить. Просто минутой не допротеваем. Теперь начали. Блин, у меня полчаса заканчивается. Ладно, все, пока.